На сільських обріях Харківщини іде активна робота. За традицією, на старті літньої пори лідерські позиції займають господарства, які добре відомі. Звичайно, труднощі у кожного були свої. Що можна сказати про 2015 рік? п'ятнадцятий год? неудовлетворительно, додоварительна, та касалось калічества осадків. Что не сказать о весне. Весна мешала посевной кампании очень серьезно, так как осадки в этом году как никогда превысили норму. За 4 месяца выпало порядка 190 миллиметров. Для нашего региона это рекорд. И в том числе даже не то, что за 4 месяца, а в том числе даже за квартал. Так как э, бывают такие годы, что 120, 130, 140 миллиметров – это для нас норма, для нашего региона. Та норма, на которую мы можем рассчитывать. То сегодня имеем 190. Очень сложно было работать. На полях почва вызревала очень долго. То есть сложности, которые были связаны конкретно с посевом, были, можно сказать, на каждом шагу для каждой культуры. Начали посевы 16 марта, начали с ячменя. По пшенице отработали весеннее удобрения по мерзлоталовому и прикорневая подкормка. По ячменю, опять же, посеяли его в срок, до дождей, в грязь. Еще раз повторюсь. Что касается всех остальных культур, подсолнечник сеяли с переменным успехом. Кукурузу уже в более-менее стабильный период. И сою в сроки уложились. Единственная разница, что опоздали с сроками посевной на 7 дней, по сравнению с предыдущими годами. То есть подтянули по максимуму все, что могли, работали круглосуточно. А сегодня имеем то, что в принципе все культуры чувствуют себя удовлетворительно говорить об урожае еще рано. Сегодня мы говорим о состоянии культур на сегодняшний день. На сегодня состояние их, меня лично и моих специалистов, устраивает. работаем над технологиями, работаем по технологии, работаем для результата, работаем для будущего. Евгена Третьякова у Красноградском районе уже хорошо знают. Он умело подхопил дедовскую справу. В управлении господарства промы. Він додав и свого досвіду. Ритмично працюють всі служби. Зараз ми проводимо фотохронометраж робочого дії, скочування люцерни на сіно. Ми зробили сьогодні зранку всі заміри, приїхали через 7 годин, щоб повторно зробити всі заміри. Ну, взагалі, люцерна в цьому році ну, слабувата, тому що вона вже тут четвертий рік і вона зараз слабувата. Ну а так, в принципі, ми кожного року робимо аналіз і кожного, кожного періоду це ж осінньо-польових роботів заміряємо, робимо фотохронометраж обов'язково. І для, мабуть, і для особистого, щоб мати орієнтуватися на місцеве. ну в целом работа в поле идет полным ходом. Вона разноплановая. Сеют, собирают перший врожай корм для тварин. Перерв никаких немає. Сьогодні Сегодня занимаемся заготовкой кормов для крупного рогатого скота. Это в первую очередь с первого коса поля, которые выходят из всего ворота под пшеницу, мы скашиваем ее на сена, э, поля, на которых первый, второй, третий год церна это будет сенаж. То есть к сенажу готовимся, пока занимаемся сеном. На сегодняшний момент скошено уже два поля, разбрасываем культуру. Погода позволяет в кратчайшие сроки высушить, затюкувать и вывести. Это из того, что на сегодня. Занимаемся реконструкциями, занимаемся строительством сенника так и хотим всю свою массу сеной соломы держать под накрытием. Занимаемся поточными ремонтами техники, зданий, сооружений. То есть идем вперед. Ну, конкретно про это поле я могу сказать, что в прошлом году здесь был посеян ячмень гелиус, который дал 50-20 раз гектара. Это хороший результат, опять же, повторяю, для нашего региона, очень неплохой. И под ячмень, после посева ячменя, был подсев люцерны обыкновенный. На сегодня мы видим, что развитие нее качественное, то есть мы не держали землю фарм, мы не сеяли ее как одиночную культуру, поэтому экономически сработали в этом направлении в прошлом году намного лучше, так как имели в прошлом году результат с него и имеем сегодня. Что касается однолетних трав, также присутствуют однолетние травы. Ячмин, ВКВС, это смесь, это мы используем как раз непосредственно для сухостойного коров, сухостойного стада. Люцерна – это многие спорят, что лучше спорцет для крупного рогатого скота или люцерна или суданка. Мы работаем по технологии, которая у нас отработана годами, мы ее знаем, мы ее используем, совершенствуем. Допустим, из последних нововведений, которые я знаю на опыте руководителей хозяйств в Украине и за рубежом, что оказывается тюкувание нужно производить с 12 ночи до 4 утра. Это момент, когда уже отходит роса, вечерняя отошла, утренняя еще не вышла, растение высушены наиболее мягкое, нет потери листовой поверхности. Тобто це такі маленькі мелочи, які добавляют, извините, пожалуйста, на кожну корову, навіть якщо 50 грамів в сутки, умножьте на рік получите результат. Навіть багато господарство має свої складнощі. Аналіз, розрахунки, ринок. Від багатьох факторів залежить успіх. Від чогось треба сміливо відмовлятись, а для іншого набирати терпіння. Ну, что касается хозяйства, могу сказать, для того, чтобы сделать какие-то выводы по собственному хозяйству, нужно обратиться, в первую очередь, к статистике. Сегодня мы видим снижение удоев по области, мы сегодня видим снижение череды дойной во всей нашей области. Это порядка от 3 до 10% в каждом районе. Что касается Красноградского района, где мы проводим свою деятельность, как на наше предприятие в ФРОМИ, то мы сегодня являемся лидерами по качеству КРС, по количеству КРС и по надою молока. И сегодня мы лидеры и по статистике по той же приятно заметить, что Красноградский район имеет на сегодня 14 доит молока за 14 районов нашей области. В этих всех обстоятельствах этого года за первый квартал мы видим снижение по всем направлениям деятельности животноводческой, как по свинотоварному поголовью, так и по, по свинотоварному. Видим снижение, тенденцию снижения именно в не то что качественном, а количественном составе. И выращенном мясе и в этом роде. То есть сегодня по нашему хозяйству могу сказать, то, что эта отрасль она невероятно тяжелая на сегодня экономически для предприятия в целом и для государства, так как поддержки практически не оказывается. Дотации тех, которые раньше рассчитывали, их нет. Рассчитываем только на свои силы. Но знаем одно о том, что молоко – это тот стратегический продукт, который должен быть, и он должен быть собственного производства. Так как мы прекрасно знаем о том, что в нашем государстве потребителя этой продукции очень много. И, к большому сожалению, ее производителя с каждым днем становится все меньше и меньше. То есть это опасные сигналы, которые подразумевают активизацию всех возможных активов наших в том числе, чтобы не дать возможности этому процессу усугубиться в дальнейшем. Мы стараемся улучшить свое стадо, мы стараемся улучшить содержание, кормовую базу, для которой делаем сегодня очень много, то есть выкладываем плиты под корма, производим реконструкцию молочного блока, построили лабораторию, построили кабинеты. Продолжаем заниматься утеплением наших объектов, чтобы сократить энергозатраты. И я надеюсь, что все эти мероприятия, которые мы проводим, коэффициент их полезного действия будет выше, чем в прошлом году. Хорошая, современная, европейская технология. Настрой хороший, но очень важный. А ну, восім ми оце працюємо. Сміни в нас такі по 8 годин, по сім, по 8. Всі умови в нас є, тільки б нас руки служили працювати. По ноги ходили. А. а умови в нас всі є. Нам треба здоров'я мати, все, працювати. А чого б ми, ми не були задоволені? Головне, що нам зарплата йде, а то, що як нема заінтересовані працювати, бо є гроші. Кожен місяць отримуємо, два рази на місяць, декади. Стабільно. Стабільно і нормально. Нас ще такого не було, що нема в нас грошей. Ми завжди з грошима. І директор у нас хороший, тільки з нами працював. Яка б не була форма власності. Все в господарстві залежить від єдності керівників і колективу. Там, де є порозуміння, там і вирішують проблеми, там є перспектива завтрашнього дня. Ну, люди працюють в першу чергу в господарстві, яке займається не тільки рослинництвомською діяльністю, не тільки молочно-товарним виробництвом, но і свинотоварним производством, і вряшенням биків, то тобто, есть що касається робочих місць, їх достатньо, були б бажання працювати. Е, середня зарплата по господарству 4 4000 грн. Это на сьогодні. то, что мы имеем. Это, в принципе, неплохой результат. Есть тенденция к тому, что необходимо повышать, так как мы думаем о людям, что необходимо повышать. Но пока производим повышение зарплат по подразделениям. То есть за основу взято подразделение, которое, на которое ложится самая наибольшая нагрузка на сегодняшний момент, добавляем им следующим дальше, и дальше, и дальше, и дальше. Что касается социальной сферы, то все сферы Социальная гарантия у нас присутствует. Допустим, если говорить о паях, то паи мы выплачиваем с 3 января. Регулярно по схеме такой, которая была внедрена в прошлом году. Это э, 10 человек, 10 паев. Каждую пятницу есть список, люди записываются и получают непосредственное время. То есть они не приезжают в определенный срок. Для нас удобнее. То есть на сегодня мы порядка 3 миллионов гривен уже выдали на паи. Это благодаря тому, что мы занимаемся свининой, молоком и россиивостом. Конечно же, могу сказать, что свинина на грани, точнее, не на грани, она практически не рентабельна, но она сохраняет рабочие места, она дает возможность хозяйству иметь мясо которое сегодня кстати наконец-то пошло в цене потому что сегодня мы имеем в принципе если сравнивать с прошлогодней не намного выше чем в прошлом году она была но хотя бы чуть-чуть аргументирован что касается социальной гарантии в дальнейшем когда зарплата выплачивается срок возможность ее выплачивать есть работа есть для молодежи перспектива развития есть, так как я уже не раз повторялся, что для молодого специалиста есть возможность выделения средств для покупки жилья, для трудоустройства, ну, по месту, один социальный проект, который мы в прошлом году не внедряли, мы внедрили в этом году. То есть то, что я сказал про паи, это 10 человек по пятницам. И каждые две недели по старшинству мы берем за основу наших владельцев паев самого старшего возраста. То есть у нас есть список, кто когда родился, то есть от 33 года и по настоящий момент. То есть по 5 человек, два раза в месяц, по пятницам мы развозим эти деньги по населенным пунктам, где они проживают. Непосредственно. То есть первые пошли с января аж опять месяц. Ну, мы внедрили это брада с 1 марта, но это уже у нас очень хорошо работает. То есть людям не нужно ездить в контору, не нужно нанимать транспорт. То есть мы приезжаем туда, мои специалисты туда приезжают, представители сельского сета приезжают, мы уже знаем, что им нужно. То есть мы помогаем им, то есть дрова, дрова. Колодец почистить, бригада приезжает чистить, колонка, колонка и так далее. То есть все эти мелочи, которые касаются сельской жизни сегодняшней, когда э, очень сложно выживать в наших условиях, так как удаленность от населенных пунктов, невозможность э, в принципе, финансово обеспечить себя всем необходимым. Конечно же, хозяйство принимает в этом огромное участие.